Заворачивай в бумагу плотную и убирай в долгий ящик. Все свои шутки плоские раздаю хорошим рассказчикам. В старом дверном засове два раза проверни ключ. Пока не замучила совесть, попробуй войти во вкус. Отростки прошлого поджигай, топи их в воде не глядя. Привяжи им за ноги камень, чтобы случайно не всплыли бляди. Возможно, тогда станет легче. Ослабнет на сердце зажим. Перестанешь пить чай, что крепче, чем взятые вместе водка и джин? Нет, ни за что. Пойми, невозможно ее до конца забыть. Свинцом ты себе уже, увы, не поможешь. Опять как тогда дрогнет кисть. Ведь в душе ты наивен и молод, совсем еще маленький мальчик. Так что лучше в бумагу плотную и долгий-предолгий ящик.